Корреспондент «Комсомольской правды» оказалась в числе госпитализированных с ковидом. Температура 39 стала для меня полной неожиданностью. «Наверное, ОРВИ», – подумала я. «Наверное, ОРВИ», – предполагали врачи из поликлиники. Потеря обоняния, жуткий кашель и другие симптомы ковида у меня отсутствовали. Зато сил не было совсем. Прием пищи превратился в подвиг Геракла. Поев, могла только спать. Хрипа не услышишь. Врачи добросовестно приходили, слушали и назначали лекарства. Сначала противовирусные препараты, потом антибиотики. Но температура не думала снижаться. Эффекта парацетамола хватало на пару часов. Доктор сказал, что при вирусной пневмонии в легких практически не услышишь хрипов. Ковидная дрянь совершенно другая. И на 4-й день температурного ада меня отправили на КТ, компьютерную томографию. РЭТ. Оказалось повреждение легких 50%. Прямо с КТ на скорой меня покатили в больницу. Бороться с вирусом не хотелось. В свои 43 чувствовала себя бабушкой. Слезы градом, пот ручьем. Хотелось лежать, свернувшись клубком. О ртутных и электронных градусниках. Несколько дней я пыталась понять, как же нас лечат. Мне измеряли сатурацию, содержание кислорода в крови, миниатюрным приборчиком, хрипящимся на палец. Кололи гепарин в живот и делали капельницу с глюкозой. Температура снижалась, а через 2 часа возвращалась. Без парацетамола невозможно было уснуть. Антибиотики нам не выписывали. Это другая пневмония. Ее антибиотиками не лечат, объясняла врач на утреннем обходе. Кстати, только в стационаре мазок на ковид дал положительный результат. До этого ни один анализ наличия вируса убийцы не показывал. Отдельная фишка – градусники. Электронные, которые направляют в лоб. Лежишь, горишь, в горле пересохло, а они показывают 36,7. Что мы можем сделать? Ртутные градусники нельзя. Это опасно, разводили руками медсестры. Почему опасно, я так и не поняла. Старые добрые ртутные термометры, переданные родственниками, подтвердили наши догадки. Новомодные безбожно врали, занижая температуру. Странности восприятия. Неожиданно начала задыхаться моя соседка по палате Светлана. Было страшно. Укол, кислородная маска, и ее привели в порядок. Но у меня весь вечер тряслись руки. Дочь и муж Светланы переболели ковидом в легкой форме. Она позвонила домой, родные сказали, что заказали в ресторане суши и радостно что-то отмечают. Светлану это искренне возмутило. Она почти радовалась, когда ее мужа и дочку посадили на 2-недельный карантин. Можно сказать, она сама сдала их Роспотребнадзору, нечего веселиться и гулять. Да, психология больного не похожа на мироощущение здорового человека. На 5-й день в больнице я уже с трудом вставала с кровати. Мы устроили с соседкой бунт, и к нам пришел фармаколог. Выписал антибиотики. Вроде бы наступило облегчение. Но что-то пошло не так. И мы со Светой дружно оказались в реанимации. Реанимация для нетяжелых. Мы считаемся легкими, можем сами ходить в туалет. С нами лежали дедуля 83 лет, женщина 66 лет и довольно бодрый мужчина под 60. Палаты смешанные, но это никого не смущало. Если сил вставать в туалет нет, принесут судно и поставят ширму. Все пациенты были подключены к мониторам. В меня усиленно вливали лекарства. Ночью выл дедуля, звал по имени каких-то женщин, стучал обручальным кольцом по железным поверхностям. Успокоительное ему не давали, видимо, нельзя. Я смастерила беруши из мокрой туалетной бумаги. На 3-й день в реанимации для нетяжелых молитвы услышаны, пришло облегчение. Появился аппетит. Я снова чувствую себя человеком. Врачи вручили подарок – воздушные шарики. Приказано надувать их как можно чаще. В общей сложности я провела в больнице 2 недели, из них 4 дня в реанимации. Перед выпиской врач принесла еще и шпаргалки с дыхательной гимнастикой. Ковид коварен не только в активной фазе. После пораженной части легких, если их не восстанавливать, преобразуются в соединительную ткань, теряя свои волшебные свойства. Советы, которые дали врачи. Всем, кто перенес коронавирус, необходимо хорошо питаться. Не забывать про сливочное масло, мясо. Пить не менее 2 литров жидкости в день. Приоритет в воде, затем морсы и отвар шиповника, богатые витамином С. Большую часть дня проводить в проун-позиции, то есть на животе. Так легкие быстрее восстанавливаются и легче дышат. Во время лечения доктор говорил про 16 часов лежания на животе, потом, конечно, время сокращается. Обязательно делать дыхательную гимнастику.
Можно также надувать шарики или булькать через трубочку в бутылку с водой. Хорошо подходят различные упражнения с задержкой дыхания. А вот постукивание и похлопывание по груди, якобы это помогает отходить мокроте, крайне нежелательно. Больше двигаться. После болезни придется еще 2 недели провести в квартире на изоляции. Но обязательно следите за пульсом и дыханием. Постарайтесь делать зарядку и больше ходить.